Порой случается такая проблема: садишься в автомобиль, включаешь стеклоочиститель и слышишь вместо тишины противный скрежет от скольжения щетки по стеклу. И щетка при этом двигается не плавно, а рывками. Многие скажут, для того, чтобы устранить эту проблему, нужно купить новые щетки. Но это не наш вариант. Мы рассматриваем случай, когда нет возможности их купить и нужно срочно ехать. Итак, нам понадобится силиконовая смазка или чернитель для шин, который чаще всего у многих валяется в машине. Приподнимаем дворники и уверенным движением наносим на них чернитель. После этого дворники будут работать идеально тихо и плавно, как и должны.